Всім привіт, любі друзі! А сьогодні наш Емік і Аміка приїхали в церкву. Куда емік? Бондон! Поспівати та прославити Ісуса і подивитися, як другі дітки славлять Ісуса і вітають своїми вірщиками. Зараз ви це побачите. Ей, что Бог даст ей ребенка, который будет сильно Бога. Он будет посетить для всех людей на земле. Пора пока спорим. Пусть будет так, как он скажет. А где и мать? И стали ждать появления на свет. Молодец. Жители называли их населения. Тот, который по счету вед, правильно он сказал. А что это значит быть пастухом? Я О, наши овцы остались. Подарочки вам подарила Амик, да?